I don't come kilometers. I don't walk that many kilometers. Skytram покупает в супермаркете то, что дешево. Вот вчера была на распродаже морковка. Как морковка? Классно. Сидим нигде. 50 километров от красивейшей дюны в мире Сосо-Сулей. trendybeats.com. Встретили известных путешественников, которые с помощью мускульной силы скоро обогнут уже весь мир. А мы все продолжаем путешествовать автостопом, и скоро у нас закончится Африка. Опаздываем на закат, но сейчас постараемся успеть. Надо Дюна вот залезть. называется Мама. Мама Дюна. Биг Мам. Ребята, это фантастически неописуемо красиво. Дюна 7, конечно, высокая, но песочек там желтый. А здесь он ярко-оранжевый, особенно в лучах заходящего солнца. Стремительно очень солнце скрылось за дюной. Ребят, 6:15 утра, это машинки, все поехали смотреть рассвет на Сосо-Сулей. Дело в том, что правом посмотреть на рассвет обладают только те машины, которые кемпятся внутри дюнного кемпинга. А те, кто снаружи, на рассвет права не имеют. А нам сейчас нужно сбросить вещи, потому что машинка у ребят маленькая, а нас много. И мы тоже поедем за всем этим хвостом. Вот это конкуренция за рассвет. Смотрите, как поползли муравьи в гору. Серьезнейшее там восхождение. Сейчас Игорь всех обгонит, да? Вот у нас есть рекордсмены, а мы уж как-нибудь сзади. Культовое место, дюна 45. Одна из самых красивых дюн в Намибии. Теперь мы идем в жемчужину всей долины Дедо-Дулей-Вэлли. И это трекинг сколько-то там километров. Сколько это? 2, не больше 2. 2 туда, 2. Дедо-Дулей. Ну что, мы те самые дурачки, которые полезли на самую высокую дюну в самый полдень. Жарко, вода заканчивается. До вершины еще вот столько. Ей, мы на вершине! Самый высокий подъем. Он занял у нас кучу времени. И где-то метров 200 мы подняли по вертикали. Биг Дэдди Дюн. Ух, ребятушки, жарко. Очень сейчас жарко. Но красиво. Юху. Я представляю сидеть на вершине этой дюны и знать, что у тебя нет ни капельки воды. И видеть этот пустынный пейзаж, которому нет конца и края. Да, никогда не поднимайтесь на дюны в самых далях. Вот такие советы от профессионалов. Да, чтобы была закрыта обувь, иначе вы сожжете все ступни.
Ну вот, ребят, мы дождались того момента, что мы остались абсолютно одни. Потому что только дебилы ходят на дюну в полдень. А на работу не хожу. Ну понятно. И радио не слушаю. Не слушай. А что мне боженька подаст? Выпью и покушаю. Ай-яй-яй-яй. Я распестяй. Ай-яй-яй-яй-яй. Дружочки, закемпились в самом дорогом кемпинге, который существует в Намибии. 490 человека. И залезли на самую высокую дюну, которая называется Big Dead Dune. В самое худшее для клайминга время мы залезли туда в обед и потели. Отдельное спасибо великим путешественникам, которые хотят обойти этот мир с помощью мускульной силы. Они нам помогли, и поэтому мы оказались здесь. Спасибо Гульнаре, спасибо Диме. Мы вас помним и следим за вами. Удачи в ваших всех путешествиях на велосипедах, каяках, плотах, на чем угодно. Вы крутые, ребята. Смотрите, как замечательно стоит наша сегодняшняя палатка. Мы перелезли через забор и оказались не знаем на чьей территории. Следов опасных вокруг нет, какашек тоже, домов людей не видно. От дороги нас защищает гора, которая за спиной. Ну и костерочек горит. Сейчас будем варить макароны. Ребят, смотрите, какие бывают крышечки у бутылок в Африке воды. С черным носорогом. Не приведи Господь его встретить в дикой природе. Ребят, ну вот один из способов выживания в пустыне. Он ловит зайцев. Непонятно как мне раскрыл эту тайну. Но мы найдем концы. Ребят, мы в городе Аус. Это очень маленький крошечный городочек. В нем 4 дома и заправка, на которой можно вписаться в кемпинг. И там сидит такая немецкая старушечка, очень древняя. Она говорит: хорошо, идите в мой кемпинг за $300 в день. Мы говорим: у нас только 150. Она говорит: ну идите за 150. И мы пришли. Договорились с ней на 3 ночи. А тут, оказывается, как будто персональная комната, только это называется кемпинг. Представляете, это первый раз кемпинг в Намибии, когда у нас персональная душевая и туалетная комната. Вот такая чистая. Чистая, с горячей водичкой, все здесь как надо, с крючочками, с полочками, с зеркалом, с кучей розеток. Вот такая теневая у нас сторона, потому что на солнце уже все давно спеклись. На двери в ванну висит объявление, на которой фотография кота, которого зовут Рейнджер, и говорят, что его кормить нельзя, потому что его очень хорошо кормят дома, но можно гладить. И не прошло и 10 минут, как кот Рейнджер к нам пришел и давай клянчить еду. И ребята, Рейнджер-то весит 8 килограммов. Не так-то просто эту штучечку удержать на руках. Он вообще не вырывается, урчит такой хороший Рейнджер. Так... Вот это 8 килограмм счастья. Кошмар какой-то. И он вообще, ему нравится, что я его гладю. Мы покидаем замечательный город Аус, который нас приютил на целых 3 ночи и сдал нам лучший кемпинг вообще в Намибии. И держим путь в Людериц. А еще лопаем апельсины, потому что на них очень хорошая цена в Намибии. Ребята, мы въехали в зону, как это называется, песочной бури. Скорость минимальная. Смотрите, дорогу переметает, песочек метет. Видимость, ну, пока что метров 20, наверное. Посмотрим, что будет дальше. Ребята, мы побродили пару недель по пустыне и вернулись к побережью. Город Людериц. Знаменит тем, что здесь есть город-призрак Калманского. Это все, что нужно знать про Людериц, это ветер и железная дорога. Этого здесь всегда есть. Это такой ветрище, просто капец. Великий португальский путешественник Диас высадился здесь. Сейчас находится действующий лайтхаус, маячок.
Sana sana sobuye sibona nini kunini ngifonela nabantwana bayafuna hey dali wami sobuye sibona nini kunini ngifonela nabantwana bayafuna kanti lothando lumjani lokuthanda umuntu ngamboni umfonela kaphendule. Так. Ой. Люба, как тебе наш домик? У нас здесь две комнаты. Вот это вот зал. Зал. Заходим, все, у нас закуточек. Вот гардеробная. Завтра на рыбалку пойдем. Вот так мы обжили наш домик. Давайте постучимся к хозяину. Здравствуйте. Как ваше ничего? Ничего, а вот на улице где-то, наверное, 60 километров в час ветер. Ну, слава богу, что у нас есть этот замечательный сарайчик. Такой у нас сегодня домик. Вы не представляете, как дует ветер сильно. Я, наверное, такого сильного ветра еще ни разу в жизни не видела. Мне кажется, метров 25 ветер. Поэтому он нас держит просто на весу. Мы не можем упасть, но идти мы тоже не можем. И снова нам получилось взять скидку для малоимущих. 150 намибийских долларов с человека стоит этот кемпинг. По идее, должно быть 300 за двоих. Мы сказали, что заплатим 100, у нас машины нет, ничего нет. Нам нужен защита от ветра на ночь. И он даже не ломался, сказал, ладно, давайте. А ночью ветер стих, и солнышко взошло на море. И теперь здесь такая красота, тишина и благодать. Какие красивейшие водоросли блестят на солнце. Вчера ночью произошел тот самый волшебный случай, что мы поселились в нулевой линии. Можем себе позволить. Лозунг Скайтрампа. Скайтрамп может себе позволить все. Классная была ночевка. Я получила уникальный опыт штормового ветра, песочной бури. Когда песок фигачит в лицо на такой скорости, получается даже больно. Был массаж лица вчера. Kilometers. I don't come kilometers. I don't walk that many kilometers. Ребята, снова нам с Игорем повезло, и туристический автобус остановился на наш призыв остановиться, и мы вот проехали дистанцию между городом Людерицем и Аус на этом автобусе. До Ауса осталось буквально там километров не больше 10, и автобус свернул на радиалку, а здесь такой вот навес, а там вот такая водичка, и животные приходят на водопой. Фантастически. Сегодня наша палаточка стояла вот в таком укромном уголочке, вот в таком уютном навесе, где люди наблюдают за животными, как они приходят пить из этого колодца. Животные приходили пить ночью, мы слышали, как они делали вот так.
Такие звуки были всю ночь у нас. Чуть-чуть подул ветер, а потом прекратился и стало совсем уютно. Босс, как дела? Хорошо. Там Люба. И Люба тоже свободна. Путешествуйте с нами и будьте свободны. Ребята, это какой-то кошмар. То люди приезжают в автобусах, ждут лошадей, лошадей нету. А теперь ни одного автобуса. И тут все в конях. Мы в конях, кони окружают, кони не боятся. Игорь готовит завтрак. Лошадки пьют, играют друг с другом. Их сейчас здесь около 20 штук. Мы вчера с Игорем в Людорице купили очень задешево рыбу, 25 намибийских долларов за килограмм, филе. И вот Игорь сейчас разделывает вторую половину килограмма, а лошадь проявляет к этому неподдельный интерес. Давай тебя поглажу. Давай поглажу. Давай. Почему молодец? Кот, смотри. Вот эта лошадка почему-то сейчас кушает какашки. Здесь очень мало кушать, мы тебя понимаем, лошадочка. Хочет со мной пообщаться вот этот светло-шоколадный дружочек. Какой ты красивый. Ребята, пришли новые актеры. Стая страусов. Страусы хотят, но боятся лошадей. Сейчас посмотрим, как это все у них разрулится. Ну и вот спустя 3 часа танцев вокруг поилки наконец-то страусы осмелились подойти. Мы уже начали переживать, что они сегодня не попьют. Ну, наконец-то. И ориксы тоже осмелели и начинают подходить. Хайлайтом смотровой площадки с конями является вот этот туалет с водой. А также грядка диких помидоров. И мы с Игорем немножечко к ней присоседились. Смотрите, эти помидоры гниют, никому не нужны на ветках. И мы пособирали и поели, они очень сочные, ароматные. И прикол в том, что это только вот эта грядка, а дальше смотрите, насколько хватает глаз, пустыня. А лошадь эти помидоры почему-то не ест. А они очень вкусные и сочные. Ням-ням. А Игорь стал меня ждать и пошел по дороге, потому что я копаюсь. В полдень мы идем по пустыне, а после Сахары нам уже ничего не страшно. И Люба вот с таким рюкзаком, который, ее можно сказать, ну в 2 раза меньше. Она нормально себя чувствует, летает по пустыне. В Намибии очень много километров железной дороги, по которой ранее курсировали пассажирские поезда, а сейчас только грузовые. И вот такие маленькие станции, заброшенные домики еще остались. Игорь сказал, что пойдет в Катманшу по рельсам. Пока, Игорь. Дай прощальный гудок. Вот так мозги плавятся в 12 часов дня на жаришке 45 градусов. Не судите строго. Это название станции. Я вижу лестницу. Ты полезешь? Нет, Люба, сегодня твой звездный час.
Кто там? Люба! Птицы насрали. Мы лезем вовнутрь? Нет, лестница вовнутрь. Прыгай! Прыгай вовнутрь! Но все равно прыгай! Друзья, вот эти платформы, с которых руду загружали в поезда, и они уже шли в Виндук и так далее, в Англию, Германию. Здесь находятся рудники, которые алмазы добывают и другие руды, а также на нынешний день юраниум. Говорили бы. Обожаю заброшенку. Can we just follow the sun, take it back to where this all began? 'Cause we're out here on our own. It's the only road we've ever known. Give it. Романтика по Скайтрампу. Приготовить себе чашечку кофе в заброшенной станции поездов. Егор? Можем себе позволить. А это остатки немецкой узкоколейки, по которой уже никто никогда никуда не поедет. Но почему-то и никто ее никуда не растащил. Вот она здесь лежит и упирается в линию горизонта, вся засыпанная песком. Ребят, ну вот мы курсируем между городом Аус и Людериц и решили пропустить так называемый город мертвых Калманскоп. И сейчас мы вам расскажем, почему мы это сделали. Во-первых, туда можно только до обеда зайти, и будет стоить 120. А если после обеда, тогда 350. И что ты увидишь, вот такие же будут домишки, но даже более неинтересные. И за это платить вот эти деньги вообще не хочется. Скайтрамп не любит выдуманные достопримечательности. Оставайтесь с нами, мы еще обязательно побываем в настоящей заброшенке, которая будет стоить бесплатно и будет выглядеть еще более увлекательно, чем город Калманскоп. Они есть в Киргизии, России, на Дальнем Севере и в Венесуэле, заброшенные рудники. Увидим. Путешествуйте с нами. А на работу не хожу. Ну, понятно. И радио не слушаю. Не слушай. А что мне боженька подаст? Выпью и покушаю.